За что? Именно горит. Какая неисправность? У меня никакой неисправности на табло приборов нет. А что именно происходит? Значит, повторяю, я ехал примерно расстояние 100 метров, может быть, даже поменьше. Сначала загудел, был гул в моторном отсеке. Затем у меня пропала тяга, на стрелке тахометра было 3000 оборотов, на спидометре 50, машина не ускорялась вообще. Затем стали плавать обороты, примерно от 1000 до 200 с половиной. И потом машина просто заглохла на ходу. Ну а потом она заводилась? Она заводилась, да. И на трубе выхлопной белый налет. Ну а бензин у вас чек есть? Чем вы заправляете? Да, у меня много чеков. Я заправляюсь только на проверенных Лукойл. А как вы определили? А вот здесь его видно. Вот, тут на возвышенности он будет тяжелее смотреть. А можно пальцем провести. Масло, да, у вас завилял 8 тысяч километров назад. Ну и плюс появился вот звук после того в моторе, какого-то шуршания, я не знаю. Посторонний звук. Да, посторонний звук появился. На машине ездить я не рискнул, потому что неизвестно, что Я с ней. понял. Пригнал ее вам сюда. Пойдемте. Угу.